Ассаламу алейкум. Вроде бы у нас есть картинка. Если кто-то смотрит, пускай напишет в комментариях, слышно или нет. Решил сделать выпуск без предупреждения. Выпуск называется «Дизайн утра». И я думаю, что можно будет такой формат поддержать и в дальнейшем. Почему именно утро? Потому что мне кажется, что утром стоит пытаться больше делать, переносить какие-то задачи на утро, потому что больше продуктивности, больше бараки утром. И, в принципе, люди, которые смотрят, по себе могу сказать, что человек, который, допустим, готовится к работе, ему интересно бывает во время завтрака там что-нибудь поставить на фоне. Алейкум ассалам. Бывает интересно поставить что-нибудь на фоне и просто как-то что-то там играет, и пускай это будет что-то связанное с дизайном на этот раз. И сегодня я хочу поговорить в общем, это разговор будет такой легкий, без всяких погружений в детали дизайна и так далее. Скорее, это будет что-то просто, размышления, какие-то вещи, которые мы можем и обсуждать, можно даже писать в комментариях какие-то вопросы. Что я хочу затронуть, это новые инструменты, которые появляются, и как нам, дизайнерам, быть с этим, как нам с этим жить, как мы должны это использовать, и к чему нам готовиться вообще. В первую очередь я, наверное, покажу то, что я увидел вчера вечером, и это меня, честно говоря, поразило. Сейчас я зашарю свой экран. Так. Вроде должно быть видно. Есть такой инструмент, называется Framer. Framer — это инструмент, который позволяет создать сайт без кода. То есть если зайти на главный сайт, у них есть что-то наподобие фигмы, где можно вручную добавлять какие-то элементы, и получается, если сайт не слишком сложный, если это лендинг какой-нибудь или там несколько страниц, вполне себе легко можно все это сделать и проделать во фреймере без того, чтобы кодить. Это что-то наподобие тильды, не знаю, еще Webflow, но Webflow это уже посложнее. ReadyMag еще есть альтернатива. Но что они выпустили на днях, это фреймер с искусственным интеллектом. И суть этой штуки такова. Мы можем забить в поле, что мы хотим сделать. Я сейчас забил ингу. Можем попробовать еще раз это сделать. Допустим, если перейти во фреймер, так, еще раз перейду. Перезагрузить, наверное, надо. Пытаюсь найти эту форму, где вводился этот текст. Так. Окей, допустим, с дашборда можно начать. Start with AI, вот. Здесь мы можем сказать, например, корпоративный
Так, я название университета нашего скопирую. Корпоративный сайт для Ингушского государственного университета, состоящий из 5 страниц. Я даже не буду перечислять, в общем, скажу 5. Зеленые цвета, зеленый цвет, ингушские узоры, допустим. И запускаю. До сих пор все, что выдавал искусственный интеллект из дизайна интерфейса, было просто какие-то картинки, которые не имели никакого смысла, и их было тяжело связать в UI. Сейчас уже, получается, искусственный интеллект может генерировать полный сайт. Понятное дело, что это все далеко от того, что должно быть в конце, но для очень быстрых и простых задач эта штука позволяет ускорить свою задачу раза в 2-3. И вот этот AI, он составляет блоки, то есть у нас есть какой-нибудь заголовок, описание, картинка, карточки, выбор цвета под вопросом, конечно, но как минимум карточки уже есть. Здесь выравнивание тоже там сошло. Но также интересно, что карточки, они разные по ширине, уже какая-то динамика в карточках даже поддерживается. Это тоже интересно. Затем здесь список преподавателей сейчас он добавляет. Сейчас он еще будет думать дальше, что сделать. Здесь программы, исследования, сообщество, поддержка, часто задаваемые вопросы. Так, посмотрю, есть ли вопросы какие-то здесь, нет. И вот футер добавился. Сам сайт весь, он уже адаптивный, его уже программа подстроила под мобилку, под все размеры. И дальше можно выбирать. Тут уже предлагают его опубликовать даже. Дальше предлагают выбрать цветовую палитру. То есть можно играться с цветом. Конечно, палитра тоже такая слишком цветная, то есть иногда нужно, чтобы был просто белый фон и какие-то легкие оттенки цвета. Но опять же, это для искусственного интеллекта, это, можно сказать, это очень сильно. Затем, допустим, вот оставим вот этот цвет. По шрифтам тоже здесь можно подогнать. Хотя здесь шрифты, они скорее поддерживают ли они кириллицу, тоже вопрос, потому что название здесь не видно. Но, допустим, какие-то там будут поддерживать. И к чему вот это все, к каким мыслям это все приводит меня? Мне кажется, что мы переживаем период, похожий на тот период, который происходил во время того, как типографика, например, она перешла из принта, из печати, и сама печать, она происходила вручную, то есть
типографы, им приходилось вручную замерять какие-то сетки, как-то вручную сопоставлять различные слои для того, чтобы какой-то эффект получился. И в этот период времени а, появился компьютер, и многие типографы, они не хотели использовать компьютер, они думали, что а, они придерживались такой идеи, что компьютер — это зло, и нужно продолжать делать все вручную. Многие этого придерживались, но в конце концов практически все уже перешли на использование этих инструментов. И те же типографы, будь то те, которые создают шрифты, уже стали их создавать в компьютерной программе, будь то те, которые создают печатные издания какие-то, уже стали это делать там, в том же InDesign или в иллюстраторе, или в фотошопе и так далее. Суть в том, что те типографы, которые перешли на новый формат, те знания, которые у них были касательно технических вещей, допустим, как сопоставлять какие-то слои для того, чтобы какой-то эффект появился, вот эти знания, они ушли. В принципе, они не нужны как практическое применение, больше уже не нужны, но понимание этого как исторический какой-то момент однозначно является плюсом. Но что они с собой взяли на новый формат — это знание основ и принципов. И эти основы и принципы они смогли уже перенести на новый формат. Есть одна книга, которую я сейчас читаю, Уилла Кунца. Это человек, который в свое время был одним из родоначальников направления швейцарского киберпанка в типографике. То есть есть такое направление, когда, в общем, изначально везде была швейцарская типографика, когда все было ровно, по линии выровнено, минималистично и так далее. Что киберпанк принес — это какой-то хаос, какой-то вызов существовавшему тогда направлению повсеместному, какое-то отторжение себя от того движения, которое было повсеместно, и заявление о чем-то новом. И вот этот дизайнер, он как раз-таки пережил вот эту трансформацию. И вот в своей книге я буквально вчера читал. Хорошая книга, если кому интересно, вот я поставил название. Можно, есть и на русском языке эта книга. Здесь он говорит, что он описывает вот этот процесс, который происходил в те времена. И тут он говорит, что типографический дизайнер полагается на дивергентное мышление, а не на рутинное мышление, которое ежедневно практикует средний человек. Дивергентное мышление, которое связано не связано с какими-то рутинными задачами, оно нестандартное мышление. И рутинное мышление, он говорит, что оно идет по известному пути с ясным пунктом назначения, цель которого состоит в том, чтобы достичь предсказуемого результата с минимальными усилиями в кратчайшие сроки. То есть, по сути, что мы видим в этих инструментах, тот же инструмент генерации сайтов, это это способствует усилению рутинного мышления, то есть все передается на работу машине и ускоряется сама работа, сам процесс. Что же нужно? Он упоминал типографского дизайнера, но я думаю, что это связано со всеми. Нам нужно стараться больше быть на дивергентном мышлении, и оно необходимо для решения экономических, социальных и технических требований, которые трудно определить заранее и которые часто меняются в ходе проектирования.
То есть сейчас у нас все вокруг меняется, но нужно знать базы и сильно усилять свои базовые знания по той же типографике, композиции, взаимодействии интерфейса. То есть если этот человек занимается UX, может основу UX, и дальше уже быть гибким по отношению к инструментам, постоянно не привязываться к каким-то инструментам, пытаться их использовать для себя, но не переходить на это рутинное мышление, потому что те, которые рутинно работают или мыслят, их заменит очень скоро. То есть как раз-таки AI или ИИ, он как раз-таки будет заменять тех, которые, работа которых заключается в рутинной деятельности, там, создание каких-то рутинных экранов на основании какого-то уже заданного, например, гайдлайна. Все эти задачи, они будут автоматизироваться, поэтому стоит быть тем дизайнером, который постоянно, используя свои навыки в базах, будет способен сразу же запрыгнуть на новый поезд. В общем, алейкум ассалам. Информация все чаще создается технически подготовленными людьми без формального образования в области типографского дизайна. Вот это происходило в то время. Люди без какого-то образования могли просто, то есть типографский дизайнер постоянно уступал место техническим экспертам в то время. И сейчас тоже, если мы не будем использовать эти инструменты, мы можем уступать тем, которые ничего не знают, просто будут использовать этот инструмент. Поэтому лучшее сочетание – это если есть знания и есть, нет боязни использовать новые инструменты. В общем, еще интересный момент. Чем сложнее и мощнее электронные инструменты, тем тщательнее мы должны думать о влиянии, которое они оказывают на то, как мы проектируем. Тем усерднее мы должны быть, чтобы не позволить инструментам взять верх над человеческим творчеством и так далее, и так далее. То есть то, что эти инструменты сильные, это не значит, что мы можем оставить, позволять этому инструменту полностью забирать процесс дизайна мышления. Это мы должны контролировать эти инструменты. Одна из таких новых вещей, которые мы можем, допустим, учитывая вот этот подход с гибкостью, с инструментами, появляются какие-то новые платформы, мы должны сразу же схватывать эти новые платформы. Например, Apple выпустили headset или очки дополненной реальности. Скорее даже не очки, потому что там насквозь не видно, там через камеру. Но это как бы headset, даже не знаю, как перевести, но в общем headset. И вот они уже выпустили гайдлайны для дизайна. И очень интересные гайдлайны, качество этого материала на высоте. Очень легко и быстро можно сориентироваться, что к чему, как нужно дизайнить для вот этих пространственных интерфейсов. И есть какие-то моменты, которые, допустим, очень полезно знать. Например, то, что из-за того, что у нас есть глубина, и глаза могут перестраиваться допустим, от ближнего к дальнему и так далее, нельзя переусердствовать с глубиной в пространстве, потому что глаза будут уставать, если нужно часто менять фокус с ближнего на дальнее. Поэтому даже вот этот момент, интересно, они показывают, что когда появляется вот этот поп-ап окно, вместо того, чтобы этот поп-ап, он появлялся
ближе к нам, они просто отталкивают фоновый UI назад. Тем самым фокус, который у нас был на данный момент, на данном уровне, он останется на попапе. И такие моменты они учитывают, очень интересные. Также там был такой момент, что из-за того, что трекинг движения глаз происходит автоматически, получается, вот эти формы, они должны быть скругленными, их нельзя делать острыми, потому что фокус должен быть в центре, нежели по краям, а вот этот острый край, он заставляет глаз обращать внимание на эти края. И подобные вещи мы до сих пор насчет этого вообще не думали как дизайнеры, но сейчас появляется новый гайд для того, чтобы делать новые приложения, учитывая вот эти вещи. Очень советую пройтись по этим гайдлайнам и попытаться подумать о том, как можно уже начать что-то делать. Да, у нас нет этого хедсета, но можно уже проектировать, делать какие-то прототипы, взять тот же Adobe After Effects, в котором можно взять видеоролик, оттречить его, точки там появятся, что где как двигается, и, по сути, привязать любую вещь в 3D-пространстве к этому видеоролику. И тем самым можно, по сути, сделать практически то же самое, что мы видим в этих видеороликах. И я подозреваю даже, что они это сделали в After Effects, потому что видеоролик-то не может передать то, как мы видим через headset, и нужно это как-то это передавать. Скорее всего, они через After Effects и делали. Ну, плюс какая-то 3D-программа, может, Cinema или типа того. И начать думать об этом, почему бы и нет. Есть еще другие инструменты, которые появляются как грибы после дождя, например, генерация 3D-объектов по заданию промпта какого-то, например, мы можем сказать, я сейчас не знаю, мне нужно будет зарегистрироваться или как. Ну да, придется зарегистрироваться. Ну, в общем, здесь суть в том, что мы можем сказать дом, допустим, забить, или дом с острой крышей, или там диван в форме малины. Я даже видел пример, задают такое задание, и в итоге выдается реально диван, который похож на малину. Этот 3D-объект уже можно брать и экспортировать в тот же пространственный интерфейс, с которым мы здесь работаем. Можно очень быстро и безболезненно генерировать какие-то 3D-объекты и перетаскивать их туда. Есть также Spline, то же самое здесь можно генерировать вещи по запросу, и тебе будет уже готовая 3D-сцена. Spline как раз интересная вещь, которую можно очень легко интегрировать в веб. Они дают тебе API, который можно вставить в твой веб-сайт, и много интерактивных 3D вещей можно на самом сайте сделать. В общем, у меня сегодня, я не буду слишком долго рассказывать про эти вещи. Думаю, на полчаса это будет как раз формат оптимальный для этих выпусков. Такие вот мысли, как раз-таки остается 3 минуты. Если у кого-то есть какие-то вопросы из 2 посетителей данного ролика, можете задавать. Хотя нет, 4 вижу, нет, 3. В общем, хорошо, да, даже то, что пока что мало просмотров, потому что это такой тестовый выпуск, и хочу опробовать, как, что к чему.
Дальше уже будем, возможно, если все это заходит, если это полезно, будем, может, каждую неделю выпускать. Возможно, это уже будет не монолог, а диалог какой-то. Вместе будем что-то обсуждать, иншаллах. В общем, из всего этого какой вывод можно сделать, это то, что все эти инструменты, они очень сильно и быстро будут менять индустрию. Нам что нужно, требуется, что от нас это быть дизайнерами с формой Т, то есть в ширину это у нас будет универсальность, и в глубину это специализация, в которой мы эксперты. Если мы будем слишком универсальными во всем, то, возможно, эти инструменты, они нас могут легко заменить. Если мы будем экспертами в чем-то, но при этом у нас будет какая-то универсальность, мы можем себя как-то обезопасить от тех изменений, потому что если мы потратили все наше время там, на то, чтобы быть экспертом, тот же пример тех типографов, которые тратили всю свою жизнь, чтобы быть экспертами в печати, и потом все это заменилось посредством компьютера. То же самое, мы должны быть чуть пошире, чтобы можно было как-то адаптироваться, но при этом вот этот профессионализм и этот опыт, который есть в одном направлении, это то, что, я думаю, искусственный интеллект еще долго будет пытаться как-то вытянуть и, скорее всего, не сможет. Видимо, спят еще в такую рань. Ну да, 8 часов, 8:30 утра – это очень рано. Нужно спать в это время. Ну, пускай привыкают вставать пораньше. Я думаю, это полезно для всех сначала. В общем, сутяговой передача «Чакал», как говорится. Дарья сказал всем, которые слушали. Сначала тогда будем смотреть на то, какие отзывы будут на этот ролик, и думать дальше, если будем продолжать вот в таком формате. Ассаламу алейкум. Иншаллах, до связи.